Иногда человек сидит в тишине и вдруг начинает чувствовать странные вещи. Волна вдоль позвоночника, тепло в груди, давление в области лба, покалывание в ладонях. Иногда даже легкое покачивание тела, хотя он сидит неподвижно. В духовных традициях это называют пробуждением энергии. В йоге– кундалини. В даосских практиках– движением ци. Но что именно человек в этот момент начинает чувствовать? Большинство людей уверены, что они хорошо ощущают свое тело. На самом деле это не так. В обычной жизни человек почти полностью живет в голове. Внимание постоянно занято мыслями, разговорами, задачами, экраном телефона. Тело в этот момент работает в фоновом режиме, как механизм, который просто должен функционировать. Но стоит человеку на какое-то время остановиться, перестать разговаривать внутри себя и направить внимание в тело, происходит неожиданная вещь. Он начинает замечать процессы, которые всегда происходили, но раньше оставались за пределами восприятия. Движение дыхания вдоль позвоночника, пульсацию крови в сосудах, электрическую активность нервной системы, микродвижения мышц, которые обычно удерживают тело в равновесии. Нервная система человека – это огромная сеть электрических сигналов. Каждый импульс проходит через спинной мозг, через тысячи нервных волокон, через мышцы и внутренние органы. Когда внимание впервые начинает задерживаться в теле, все эти процессы становятся ощущаемыми. В этот момент человек часто думает, что внутри появилась какая-то новая энергия, но в большинстве случаев ничего нового не появляется. Человек просто начинает чувствовать то, что всегда происходило внутри него. То, что раньше терялось за постоянным шумом мыслей и внешних стимулов. И это только начало. Как правило, люди уверены, что хорошо чувствуют себя, свои эмоции, свое тело, свое состояние. Но большую часть времени человек чувствует не свое тело, он чувствует мысли о себе. Нервная система устроена так, что мозг постоянно фильтрует сигналы от тела. Каждую секунду от внутренних органов, мышц, сосудов и нервных окончаний в мозг приходит огромное количество информации. Давление крови, температура тканей, напряжение мышц, положение позвоночника, дыхательные движения. Если бы мозг пропускал все это в сознание напрямую, человек просто не смог бы ни о чем думать. Поэтому существует механизм фильтрации. Мозг пропускает в сознание только небольшую часть сигналов, те, которые считает важными для выживания. Все остальное остается в фоновом режиме. И поэтому большинство людей почти не ощущают собственное тело, пока не появляется боль или сильное напряжение. Но есть одно интересное наблюдение. В 1970-х инженер и исследователь сознания Ицхак Бентов заметил, что когда человек надолго погружается в тишину, в медитации или просто в неподвижности, восприятие тела начинает резко усиливаться. Он описывал человека как систему ритмов: дыхание, сердечный пульс, движение спинномозговой жидкости, электрическую активность нервной системы. Когда внешняя активность снижается, эти внутренние процессы начинают ощущаться гораздо сильнее. Но есть одно условие. Когда человек перестает постоянно реагировать на внешний мир, не разговаривает, не двигается, не отвлекается на поток мыслей, фильтр постепенно ослабляется. И тогда внимание начинает замечать то, что раньше было незаметно. Пульсацию крови в пальцах, тонкие движения дыхания в грудной клетке, напряжение вдоль позвоночника, микродвижения мышц, которые удерживают тело в равновесии. Нервная система начинает восприниматься изнутри. Это состояние хорошо известно нейрофизиологии. Его называют интероцепцией, способностью чувствовать внутренние процессы организма. Когда интероцепция усиливается, человек начинает ощущать тело намного глубже, и именно здесь часто возникает ощущение движения энергии. Но на самом деле происходит другое. Восприятие просто опускается с уровня мыслей на уровень телесных процессов. То, что раньше работало в фоне, становится частью сознания. И этот момент многие традиции в истории описывали как начало внутреннего пробуждения. Но самое интересное начинается чуть позже.
Сначала ты просто начинаешь чувствовать тело, дыхание, напряжение в мышцах, пульсацию. А потом постепенно обнаруживается другая вещь. Ты начинаешь чувствовать свое состояние. Не эмоции и не мысли, а именно внутренний фон, из которого все возникает. Тревога, спокойствие, напряжение, собранность. Большинство людей почти не чувствуют свое состояние. Им кажется, что они просто реагируют на события. Но если посмотреть глубже, сначала появляется состояние, и уже из него рождаются мысли, реакции и действия. Когда внимание начинает регулярно возвращаться внутрь, чувствительность постепенно растет. И в какой-то момент ты вдруг понимаешь, что раньше почти не чувствовал того внутреннего фона, из которого строится твоя жизнь. Именно здесь появляется возможность для простой вещи. Можно на несколько минут остановиться. Сделать медленный вдох. Почувствовать движение дыхания в теле. Не нужно ничего менять. Не нужно пытаться расслабиться или добиться какого-то состояния. Достаточно просто заметить, что сейчас происходит внутри. Напряжение или спокойствие. Сжатость или легкость. Ясность или внутренний шум. Иногда уже этого оказывается достаточно, чтобы заметить странную вещь. Состояние начинает меняться само. Чуть глубже становится дыхание. Тело постепенно отпускает напряжение. Мысли перестают так плотно захватывать внимание. И постепенно начинает ощущаться не только состояние. Начинает ощущаться само пространство внимания, в котором все это возникает. Мысли, ощущения, эмоции, состояние. И когда это начинаешь замечать регулярно, приходит довольно неожиданное понимание. Большая часть того, что происходит в жизни, начинается именно отсюда, с внутреннего состояния, которое мы обычно почти не чувствуем. Если тебе интересно глубже разобраться с этим и научиться видеть свое состояние прямо в процессе жизни, у нас есть практики присутствия. Там мы постепенно разбираем, как возвращать внимание к телу, состоянию и тому пространству восприятия, из которого на самом деле и проявляется весь наш опыт. Древние традиции говорили о человеке совсем другим языком. Они не знали слов интероцепция, сенсорная фильтрация или нервная регуляция. Но сам феномен они видели очень точно. Они замечали, что человек может жить в совершенно разном качестве восприятия. В одном состоянии он грубый, зажатый, рассеянный, полностью захваченный внешним миром и собственными мыслями. В другом — более собранный, чувствительный, внутренне тихий. И тогда тело начинает ощущаться иначе. Дыхание становится не просто воздухом, а движением. Позвоночник ощущается не просто как кость, а как ось. Пространство внутри тела перестает быть пустотой и начинает восприниматься как живая среда. Именно это во многих культурах и называли энергией. Не потому, что речь обязательно шла о какой-то мистической субстанции, а потому, что человек сталкивался с внутренней реальностью, которую невозможно было описать иначе. В Индии говорили о пране, в Китае — о ци, в суфийской традиции — о тонком движении силы и дыхания, в христианской мистике — об огне духа. Названия были разными, но за ними стояло одно и то же наблюдение. Когда человек перестает жить только в голове, внутри начинает ощущаться нечто гораздо более глубокое, чем мысли. И здесь ключевую роль играет внимание. Пока внимание узкое, напряженное и все время захвачено чем-то одним, человек почти не чувствует себя. Он может быть сосредоточен, но не присутствовать. Он может думать о себе, анализировать себя, даже наблюдать за собой, но при этом не ощущать реального внутреннего состояния. Это важная разница. Концентрация — это усилие удержания, а внимание — это способность быть в контакте. Концентрация сужает луч, а внимание может расширять поле. Именно поэтому многие люди, пытаясь работать с энергией, сразу совершают ошибку. Они начинают давить вниманием в одну точку, напрягать тело, искать эффект, ждать движения, ждать жары, ждать вспышки.
Но в таком режиме система только сильнее зажимается. Древние сильные практики работали тоньше. Они не сводились к тому, чтобы вызвать спецэффект. Они учили сначала выстраивать человека, осанку, дыхание, ритм, устойчивость внимания, способность не выпадать в хаос мыслей. И только потом начинало проявляться то, что называли внутренним током, движением силы или пробуждением. Поэтому кундалини в более глубоком смысле это не просто энергия пошла вверх по позвоночнику. Это момент, когда человек начинает выходить из грубой поверхностной сборки восприятия. Он перестает быть полностью захвачен внешним. Внимание становится менее рваным. Тело начинает чувствоваться изнутри. Внутреннее пространство оживает. И то, что раньше было шумом, фоном или вообще не замечалось, становится частью живого опыта. Именно это и делает тему кундалини такой важной, как указание на то, что внутри человека есть гораздо более глубокий слой восприятия, чем тот, в котором живет большинство. И если разбирать это не через фантазии и не через страх, а через тело, внимание и состояние, то становится понятно, речь идет не о чем-то чужом или недоступном. Речь идет о способности человека вернуться к более глубокому контакту с собой. Потому что без этого любые разговоры об энергии остаются либо красивой идеей, либо очередной попыткой ума ухватить то, что можно почувствовать только напрямую. Мы привыкли жить внутри мыслей, планировать, анализировать, оценивать, сравнивать, и в какой-то момент начинаем считать, что это и есть мы. Но мысль не источник, она лишь отражение. Книга «Путь сознания. Выход за мысль» не о том, как думать правильнее, и не о том, как улучшить себя. Она о том, как выйти за пределы привычного мышления и впервые по-настоящему соприкоснуться с тем, что осознает. Эта книга родилась не из теории и не из пересказа чужих учений. Она выросла из прямого опыта наблюдения, тишины, внимания и постепенного распознавания того, что остается, когда мысль отпускается. Здесь нет мотивации, нет обещаний быстрых изменений и нет попытки убедить. Есть путь. Спокойный, честный. Иногда непростой, потому что он ведет не к образам, а к реальности. «Путь сознания» — это книга не для ума, а для распознавания. Она не требует веры, не требует согласия и не требует отказа от привычной жизни. Наоборот, она возвращает к жизни, которая проживается прямо сейчас, а не в мыслях о прошлом или будущем. По мере чтения может происходить странное. Мысли начинают замедляться, внимание становится шире, появляется ощущение тишины не как пустоты, а как живого присутствия. Не потому что книга что-то делает, а потому что она указывает туда, где ты всегда был. В этой книге нет линейного сюжета. Каждая глава — это отдельная настройка восприятия. Ты можешь читать ее по порядку или открывать с любого места, возвращаться, останавливаться, читать медленно. Это не текст, который нужно понять. Это текст, с которым важно быть. Выход за мысль — это не отказ от мышления. Это возвращение на уровень глубже, где мысль перестает управлять, а становится инструментом. Где появляется ясность без напряжения. Свобода без борьбы. И радость не как эмоция, а как естественное состояние присутствия. Если эта книга откликнулась тебе, значит, ты уже на пути. Осталось лишь перестать искать ответы вовне и позволить вниманию вернуться туда, где все начинается.